Здравствуйте, ребята! Сказка для малышей. Репка. Посадил дед репку. Выросла она большая. И он решил ее вырвать тёсенькой. Тянет он, вырвать не может. Позвал он бабку на помощь. Бабка за детку, детка за репку. Тянут, вырвать не могу. Позвала бабка внучку. Внучка за бабку, бабка за детку, за репку. Потянут, вытянуть не могут. Позвала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, а детка за репку. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Позвала жучка кошку. Кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, а бабка за детку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Позвала кошка мышку. Мышка за кошку, кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детка, а детка за репку. Тянут, потянут, вытянули репку. Ура! Тут из сказки конец. Слушал, молодец. А сейчас бай-бай. Подписывайтесь на мой сказочный канал.